Представляем вашему вниманию вакуумно-дорожно-подметальную машину «Пылесос» ведущего европейского производителя Erdemli Makina. Оборудование Erdemli Makina устанавливается на различные шасси. В нашем случае это шасси МАЗ-4381 и МАЗ-5340. Объем бункера 7 метров кубических, объем бака для воды 1,5 метра кубических, автономный двигатель установки 88 лошадиных сил. На вакуумной дорожной машине установлено две боковые щетки диаметром 78 см, одна продольная щетка 1,3 метра. Для предотвращения пылеобразования поверхность смачивается водой, которая подается через форсунки на каждую щетку. На оборудовании сзади, а также над каждой щеткой установлены камеры. Они позволяют видеть водителю в кабине на специальном мониторе процесс уборки и, если это необходимо, поднимать всасывающий шланг. В задней части оборудования установлен всасывающий шланг для работы в труднодоступных местах и газонах. Чтобы продемонстрировать сейчас работу данного пылесоса, мы выгрузим прямо здесь весь мусор, мы покажем, как это работает, какая сила всасывания у данного пылесоса и как он собирает. И мы покажем, что дороги могут быть чистыми и блестеть.